Всем привет! Продолжаю строить свой ЧПУ станок токарный на базе JET BD11. Поставил серву 1,5 киловатта вместо штатного. Вот такой драйвер. И сейчас делаю ремень на шпиндель зубчатый. И столкнулся с такой проблемкой. Ремень на больших оборотах сильно гудит. Профиль у него HTD8M, ширина 40. Шкивы пока временно напечатал из пластика. Пробовал уже разные профили зуба, и глубокий, и неглубокий. Гудит, уже третьи шкивы перепечатываю, все равно гудит одинаково, что так, что так. Уже на ходу двигаю этот ремень роликом туда-сюда, как бы нажимаю, пробую натягивать, ослаблять, без разницы, все равно гудит. Вот включаю маленькие обороты. В принципе, вот работает нормально. Здесь немножко слышно, но тоже как бы нормально. Сейчас увеличиваю до 1000. Вот уже начинает гудеть ремень. То есть уже получается обычную речь, спокойную. Вот если рядом стоят два человека, уже плохо будет слышно. Приходится голос повышать. Если ставлю, например, 2000, там вообще уже начинается громко. Вот 2000. Сейчас ставлю на 2500. Вот 2500 уже приходится чуть ли не кричать. Ну и вот в обратную сторону то же самое. И вот то ли мне попался какой-то некачественный ремень, на Алиэкспресс заказывал, ноунейм какой-то. То ли он какой-то жесткий, не знаю, почему он так гудит. Профиль в принципе совпадает, то есть где-то вот эти первые шкивы мои, вот это первый шкив я печатал. Вот как бы зубцы совпадают, но он по диаметру немножко был, как бы это показать, вот, обхватываю и чуть-чуть не налезают зубцы, то есть шкив чуть-чуть большой получается, вот. Но я подумал, что нормально, с учетом натяжки ремня, он как бы натянется чуть-чуть хотя бы и будет совпадать зубцы. Хотя он на практике, он даже на 100, наверное, не растянется при натяжке. Вот, потом я подумал из-за этого, то есть то, что в притирку зубцы налезают друг на друга, и он гудеть начинает. Напечатал другой шкив, второй раз печатал, уже поменьше. Это у меня была передача 1 к 2, первый раз я делал. И еще подумал, может быть, из-за того, что шкив маленький, на маленький гудит. Потом 1 к 1 сделал передачу, то есть на мотор и на шпиндель. И уже шкив сделал поменьше, чтобы зубцы уже полностью совпадали, даже при обхвате. Сейчас как покажу, рукой неудобно. То есть вот уже при обхвате зубцы полностью совпадают. И гудит все равно то же самое. То есть что там, что там. Пробовал уже и натягивать, и ослаблять. Без разницы. В интернете посоветовали, несколько человек советовали зуб в минус сделать.
То есть я так понимаю, что зазор должен быть, ну то есть глубокая канавка. Вот, ну, также вот сделал, то есть канавки глубже. Это уже третий шкив. Сделал глубокие канавки, вот. То есть они не достают, то есть там воздух остается. Я, может быть, так предполагал, что когда идет вращение, на большой скорости как бы эффект мухобойки получается. Воздух там вот в этих полостях схлопывается и очень, ну, резко выходит с хлопком как бы с боков. А здесь он не будет до конца сжиматься и, соответственно, меньше будет звук. Но все равно вот этот шкив то же самое, он даже может быть еще громче, он все равно гудит. Вот. Сейчас я 4-й напечатал, еще не пробовал, уже на штатном ремне. Он, конечно, ну как бы вот такой. Понятно, что, я не знаю, вот, наверное, 2 штуки надо. А еще в интернете, кстати, прочитал, что советуют его разделить пополам. Типа 2 ремня будут тише работать, чем один широкий. Не знаю. Короче, вот этот сейчас попробую. Потому что он штатный ремень, он как бы работал же нормально. Не шумел, ничего. Тоже вот напечатал, сделал профиль. Все, сейчас зубцы совпадают без зазора, без всего. Прям вот в притирочку. Вот, сейчас тоже передача 1 к 1. Сейчас попробую, как он будет работать. Сейчас я все поставлю и включусь. Да, это какой-то полный провал. Работает еще хуже. Причем на этом шкиве, у меня на старом моторе, тоже печатанный из пластика, работал вообще. Я вообще не замечал, что он гудит, там скрипит или что. Но правда, это шкивы временные напечатал для проверки, они пустотелые. Ну там где-то 15 или 20% заполнения. Может быть из-за этого. Может быть из-за того, что я вот тут канавку маленькую сделал, и туда зубец заходит в притирку. А пэт-пластик, он как бы грешит тем, что скрипит он. Вот послушайте теперь как. Я даже не буду скорость включать большую. Пытаюсь останавливать. Вот ремень натягивается, начинает звенеть, как струна. Ну, торможу, не знаю, изо всех сил, вот как могу, одной рукой. Ну, как бы натягивается. Ну. Короче, вот так, не знаю. Ну, попытка номер 5, наверное, будет. Буду пробовать печатать их более широкие канавки сделаю, чтобы зуб туда заходил свободно. Тут я что-то, наверное, переборщил. Я прям в нули сделал, вот как измерил этот ремень, как по чертежу, и прям в ноль сделал. Ну, соответственно, принтер, наверное, еще напечатал там с небольшим плюсом. Вот, сейчас буду пробовать дальше, сейчас включусь. Кстати, по поводу мощности сервы. Вот эта серва, которая на 1,5 киловатта я взял. Вот, походу я что-то борщанул, потому что вот при передаче 2 к 1 поставил. У нее номинал, по-моему, 6 ньютон на метр. А пик там в несколько раз больше.
А я еще передачу 1 к 2 сделал. То есть 2 оборота мотора, 2 к 1. 2 оборота мотора на 1 оборот шпинделя. То есть в 2 раза больше. Получается 12 ньютон. У нее был минимальный. И я на передаче 1 к 2 я не мог патрон остановить не то что рукой. Я вот так ставил на маленькую скорость. Вот. На такую скорость ставил. И, короче, ключом. Вот так ключом за патрон. То есть я даже рукой не мог его остановить. Практически изо всех сил, ну, процентов на 80 я тянул. Я уже просто боялся, что я там шкивы сверну или еще что-нибудь. Поэтому тут вообще как бы речи не идет. Любую резьбу нарежет это серво. Так что мощности тут предостаточно. Я даже думаю, что 1 к 1 будет с большим запасом. Сейчас смазал силиконом ремень. Вот, скрипы убрались почти полностью. То есть гораздо тише стало на штатном ремне. Но вот этот вот вой на больших оборотах все равно остался. То есть вот сейчас как работает. То есть до 400 она практически вообще тихо работает без проблем. Вот, с этими скрипами она уже до этого сильно скрипела. Но после 600, 700, 800 уже начинается точно такой же вой, как на широком ремне. Так, вот 1000. Ну, вообще, как бы потише по ощущениям, но, опять же, это узкий ремень. Вот тут уже оглушает. То есть на 2,5 уже уши как бы закладывает. Что вообще странно, потому что этот же ремень на этих же шкивах, то есть шкив даже еще меньше был, вот. И тоже из ПЭТ пластика, то есть такой же ремень, он же стоял здесь и нормально как бы работало. Ну, не было такого воя, а этот же мотор, он, сколько он там, 2,5, по-моему, тоже выдает. Вообще странно. Может быть и вправду это из-за шкива, то, что он пустотелый и начинает звенеть. Ну, конечно, вот пробовать это печатать со 100% заполнением шкивы, чтобы попробовать, да, это, конечно, либо какую-то вставку, втулку делает металлическую, а на нее уже венец из зубцов напрессовывать. Да, наверное, так и сделаю. Других вариантов нет. Напечатаю сделаю втулку из металла, а на нее напрессую венец, и чтобы внутри шкива полостей как бы воздушных не было, чтобы он как одно целое был. Ну и попробую, включу, сравню результат. Если у кого-то есть какие-то мысли по этому поводу, пишите в комментариях. Всем пока.